привет, с вами Ладва на канале Принцесса Природы. Вот опять моя лучшая подружка. Поздоровайся. Ты немножко, я вижу, стесняешься. Но ничего, потом, может быть, ты и общаться будешь, может быть, тебе и понравится сниматься в видео. Ну, пока вот так мы снимаемся с тобой. Колючки такие остренькие, длинные. И хочешь, я тебе новенькие покажу колючки? Покажи. Какие колючки, вот это. Вот эти, да, хорошие. Такие колючки неплохие. Вот, молодец, уже немножко общаешься с нашими друзьями. У меня пока подписчиков нету, но лайки, просмотры есть. Эх, ну ладно, пора прощаться. Всем пока-пока. Помахай нам, помахай.